Добро пожаловать, друзья! Меня зовут Николай Ефимов, и на этом канале мы говорим исключительно о самом сердце автомобиля – двигателе. Разбираем, как он устроен, какие моторные масла действительно работают и стоит ли доверять присадкам. Все по делу, без лишней теории и с упором на практику. Если вам интересна эта тема, ставьте лайк, подписывайтесь и обязательно смотрите видео до конца, чтобы не упустить важные нюансы. Подписывайтесь на наш телеграм-канал «Большой Поршень», там вы найдете еще больше полезной и интересной информации специально для вас. Привет, друзья! В этом видео я расскажу о такой распространенной проблеме, как свист двигателя при запуске на холодную. Многие из нас сталкивались с этим звуком, и он может вызывать беспокойство. Я объясню, что может быть причиной этого свиста, как это связано с состоянием вашего автомобиля и что можно сделать, чтобы устранить эту проблему. Оставайтесь с нами, и давайте разберемся вместе. Многие автомобилисты сталкивались с тем, что появлялся свист при запуске двигателя на холодную. В чем причина возникновения данного эффекта? Те, кто имел в эксплуатации «Жигули» классику, сразу знают, где искать причину. Причины. Для старых автомобилей свист на холодном двигателе означал, что в негодность пришел привод водяного насоса или сама помпа. Для более новых автомобилей может быть несколько причин возникновения данного эффекта. Стоит отметить, что данная неисправность связана с механикой двигателя, и не нужно лезть в электронный блок управления. Поэтому рассмотрим, где автомобилисту необходимо искать неисправность, если он хочет ремонтировать транспортное средство своими руками, приводные ремни. Ролики. Помпа. Генератор. Устранение неисправности. Когда основные причины предопределены, можно приступить непосредственно к процессу устранения неисправности. Запасаемся временем и инструментарием. Теперь, когда все собрано, можно приступить. Стоит быть готовым к тому, что потребуются детали. Стоит отметить, что для каждой конкретной марки и модели автомобиля конструктивные особенности ремонта и месторасположения деталей будут разные. Поэтому рекомендуется предварительно просмотреть технологические карты и изучить конструкцию. Более того, лучше всего иметь мануал по ремонту транспортного средства, которое будет восстанавливаться. Приводные ремни обычно, свист в двигателе, особенно при холодном запуске, это связано с ременными приводами. Так, растянутый ремень проскальзывает по шкиву, что создает характерный писк. Зачастую, данный эффект характерный для ремня газораспределительного механизма на более новых автомобилях. Существует два способа устранить неисправность. Первый способ – совершить подтяжку ремня, только для автомобилей, имеющих ремень и натяжной ролик. Для этого придется демонтировать защитный кожух, который закрывает ГРМ, а затем, при помощи натяжного ролика, подтянуть привод. Иногда случается так, что ремень находится в очень изношенном состоянии и требует замены. Второй способ – замена ремня. Заменить приводной ремень газораспределения достаточно сложная и долговременная задача. Поэтому рекомендуется проводить данную операцию на автосервисе у профессионалов. Многие автолюбители, по незнанию, при замене приводного ремня сбивали фазы газораспределения, что несло за собой впоследствии тяжелые последствия для силового агрегата, такие как капитальный ремонт. У разных автопроизводителей срок замены приводного ремня ГРМ будет составлять разное время, но усредненным показателем считается, что элемент подлежит смене спустя 40-50 тысяч км пробега. Процесс замены ремня газораспределения достаточно простой, но и в то же время тяжело выполним без знания конструкции транспортного средства, а также способов ремонта. Итак, рассмотрим основные положения замены ремня ГРМ. Для начала выставляются метки ВТМ. Это необходимо для того, чтобы не сбить фазы газораспределения при замене ремня. Распределительный вал или валы фиксируются на шкивах от проворачивания. Существует специальный инструмент для проведения данной операции, но, как показывает практика, автомобилисты проводят фиксацию подручными способами. Далее,
ослабляем ремень путем откручивания натяжного ролика. При необходимости на некоторых моделях автомобилей снимается шкив коленчатого вала. Снимаем ремень с посадочных мест. Обычно сборка узла проводится в обратном порядке. Для многих американских автомобилей существует определенная последовательность установки ремня ГРМ. Поэтому перед заменой рекомендуется изучить мануалы. Ролики вместе с ремнем газораспределения, свист может быть вызван изношенностью натяжного ролика. Это связано с тем, что ремень скользит по детали, создавая свистящий звук. Меняются автомобильные ролики вместе с ремнем газораспределительного механизма. На некоторых автомобилях ролики можно заменить без демонтажа приводного ремня. Стоит помнить, что при смене элемента необходимо отрегулировать натяжение приводного ремня, поскольку если этого не сделать, то совсем. Скоро появится свист опять, а ремень будет подвержен повышенному износу. Помпа многие владельцы «Жигулей» знакомы со свистом, который появляется после запуска мотора на холодную и после прогрева исчезает. Этот эффект вызывали неисправные детали помпы. Как в старых, так и в более новых моделях автомобилей эффект свиста может вызывать водяной насос. Как и в случае, с ремнем ГРМ свист может быть вызван износом ремня водяного насоса. На старых автомобилях отечественного производства помпа приводится в работу от шкива коленчатого вала, при этом цепь газораспределения работает на цепи, установленной непосредственно в блоке. Для более новых автомобилей помпа является участником ременного привода ГРМ. Рассмотрим данный вариант возникновения неисправности только для старого поколения транспортных средств. Чтобы устранить неисправность, придется определить, откуда именно она появляется. Для начала можно сменить и подтянуть приводной ремень. Регулировка натяжения обычно проводится при помощи генератора. Перед тем, как демонтировать помпу и разбираться во внутренних элементах, стоит обратить внимание на состояние шкива привода. В процессе эксплуатации эта деталь могла деформироваться и принести массу проблем. Поэтому сначала исследуем ее на предмет деформации и положения. Если свист не пропал после смены ремня, то идем еще глубже. В данном случае означает, что свист исходит изнутри конструкции. Что же может издавать такой звук? В зависимости от конструктивных особенностей модели автомобиля свистеть может изношенный подшипник или вал привода водяного насоса. Для большинства моделей автомобилей это означает замену водяного насоса. Но вот для старых моделей ГАЗ, таких как Волга-24 и 3102, а также 53-го газона, в целях экономии можно сменить непосредственно сам подшипник и вал. Но данный вид операции способны выполнить не все, даже самые опытные автолюбители, поэтому рекомендуется обратиться в автосервис. Генератор — еще один автомобильный элемент, который может вызывать свист под капотом транспортного средства, является генератор. Так, как и в случае с водяным насосом, стоит обследовать ремень и шкив привода. В отличие от помпы на генераторе слабый вал, который может слегка деформироваться, что нарушит положение шкива. В свою очередь, ремень будет не только проскальзывать, но быстро изнашиваться. Поэтому, прежде чем лезть непосредственно вовнутрь, стоит обследовать, нет ли наружных повреждений изделия. В самом генераторе свист может быть вызванный изношенностью подшипников. Так, они могут проскальзывать по посадочному месту или скользит приводной вал по внутренней части подшипника, что вызывает трение металлов, которые слышно как свист. Для устранения неисправности необходимо демонтировать генератор с автомобиля. Разборку детали стоит проводить строго четко сервисных мануалов по диагностике и ремонту. Далее, когда изделие разобрано, стоит исследовать состояние вала, подшипников и посадочных мест. Если обнаружены неисправности или повреждения, такие детали следует заменить. Не стоит менять ничего лишнего. Если автолюбитель не проводил ремонт подобных изделий или последовательность действий покажется сложной, стоит обратиться к автоэлектрикам. Специалисты смогут недорого заменить подшипник или отремонтировать детали генератора. Например, заменив вал на поддержанные, которые находятся в хорошем рабочем состоянии.
Причины возникновения в двигателе свиста рассмотрены. Обычно вызвано этот эффект изношенностью деталей. Чтобы устранить неприятность, необходимо заменить один из элементов – ремень, натяжитель, помпа или детали генератора. Не все автолюбители в состоянии проделать процесс самостоятельно, поэтому рекомендуется обратиться в автосервис. В заключение, свист двигателя при запуске на холодную может быть признаком различных проблем, начиная от износа ремней и заканчивая недостатком смазки. Важно не игнорировать этот звук, так как он может привести к более серьезным поломкам. Регулярное техническое обслуживание и внимательное отношение к состоянию автомобиля помогут избежать неприятностей. Если вы заметили свист, рекомендуется обратиться к специалисту для диагностики и устранения проблемы. Заботьтесь о своем автомобиле, и он прослужит вам долго.